Массивная черная пантера стояла у обочины дороги, а вокруг нее хлестал дождь. Она не охотилась и не пряталась, она была в ловушке. Вокруг ее шеи была туго обмотана ржавая цепь, прикрепленная к металлическому столбу, вкопанному в землю. Пантера в панике рвалась с цепи, железо впивалось в ее кожу, а грязная вода заливала гладкое дрожащее тело. Это было могущественное животное, оказавшееся в абсолютной беспомощности. Но она боялась не за себя, всего в нескольких сантиметрах от ее лап разваливалась намокшая картонная коробка. В грязи, внутри. 4 крошечных слепых детеныша сбились в кучку, их пронзительный писк заглушал гром. Вода быстро поднималась, заливая коробку. Через несколько минут холодная вода проникнет внутрь автомобиля. Картон промокнет, и детеныши погибнут. Мать знала это. Она стояла над ними, закрывая их своим телом от порывистого ветра, и ее взгляд метался между поднимающейся водой и пустынной дорогой. В нескольких метрах от них резко затормозил грузовик лесничего. Шины буксуют в грязи. Фары прорезают мрак, освещая кошмарную картину. Лесничий не стал медлить. Он не стал звать на помощь. Он увидел, что вода уже плещется на дне коробки, и понял, что счет идет на секунды, а не на минуты. Он выскочил из грузовика, едва не упав под натиском ветра, сжимая в руках тяжелые болторезы и шерстяное одеяло. Когда он бросился к животному, в пантере сработал инстинкт самосохранения. Она прижала уши, обнажила зубы, способные раздробить кость, и издала гортанный рык, от которого все вокруг задрожало. В груди лесничего это было предупреждение. «Не подходи». Но когда рейнджер замедлил шаг, поднимая руки в знак мирных намерений, он увидел, как что-то изменилось в ее взгляде. Агрессия отступила. Она посмотрела на коробку, в которую ударила волна мутной воды, намочив мех самого маленького детеныша. Она снова взглянула на мужчину, и рев застрял у нее в горле. Его сменил звук, которого никто не ожидает услышать от хищника — отчаянное поскуливание. Она молила о пощаде. Она отказывалась от своего превосходства, от своих инстинктов, от всего, чем была. В последней мольбе о спасении своих детей воздух сгустился от напряжения, наэлектризовался, запахло озоном. Он опустился на колени в грязь, всего в нескольких сантиметрах от ее смертоносных когтей. Он видел, как пульсирует жилка у нее на шее. Он не смотрел ей в глаза. Дрожащими руками он смотрел на цепь. Он перекусил ржавое звено кусачками. Пантера вздрогнула, ее мышцы напряглись, как стальные тросы, но она не напала. Она затаила дыхание. Рейнджер стиснул зубы и изо всех сил потянул за цепь. Раздался резкий звук. Тяжелая цепь упала в грязь. Пантера яростно замотала головой, на долю секунды растерявшись от внезапной свободы. Но она не убежала. Она не бросилась в безопасное место, к ближайшим деревьям. Она развернулась и тут же начала тыкаться носом в мокрую коробку, проверяя, целы ли детеныши, пытаясь понять, не остыли ли они. Вода доходила ей до щиколоток. Рейнджер понимал, что нужно уходить. Он шагнул вперед и потянулся к коробке. Настал момент истины. Нападет ли она на него за то, что он трогает ее детенышей? Пантера следила за его руками, не мигая, широко раскрыв свои золотистые глаза. Она резко фыркнула, но отступила назад. Она позволила себе это. Рейнджер подобрал коробку с дезинтеграцией. «Накрой сверху одеялом и беги к грузовику». А прямо за ним по пятам, двигаясь как призрак, бежала черная пантера. Она запрыгнула на заднее сиденье в тот момент, когда он открыл дверцу и обвелась своим массивным телом вокруг коробки, прежде чем он успел ее закрыть. Это была поездка в лагерь рейнджеров. В зеркале заднего вида домик казался размытым пятном с побелевшими костяшками пальцев. Он мог видеть силуэт пантеры, слизывающей дождевую воду со своих детенышей. Ее глаза время от времени вспыхивали в зеркале, встречаясь с его взглядом. В них не осталось агрессии, только напряженная, всепоглощающая бдительность. Они добрались до его маленькой деревянной хижины на краю заповедника, когда шторм достиг своего пика. Он затащил их внутрь, огонь в очаге отбрасывал длинные танцующие тени по комнате. У него не было клетки. У него не было защитного устройства. У него был только коврик в гостиной. Он положил коробку у камина, и пантера вышла, стряхивая воду со своей шерсти.
Она оглядела чужеродную обстановку, мебель, стены, огонь, но не стала расхаживать по комнате. Она просто легла, вытаскивая медвежат из коробки одного за другим и прижимая их к своему теплому животу. Рейнджер двигался медленно, неся аптечку первой помощи и теплое молоко. Пантера наблюдала за его приближением. Необработанное кольцо у нее на шее было воспаленным и инфицированным. Его нужно было почистить. Когда рейнджер опустился на колени рядом с этой 400-килограммовой хищницей, он почувствовал исходящий от нее жар. Он протянул руку с антисептической салфеткой. Она вздрогнула. Из ее груди вырвался низкий стон, но она не отстранилась. Она прижалась к его руке, пока он промывал рану, обрабатывая нанесенную людьми травму. Она закрыла глаза. Это был момент абсолютной пронзительной близости. Перемирие, заключенное в горниле выживания. Ночь продолжалась. Детеныши, согретые огнем и молоком, который дал им лесничий, крепко уснули. Лесничий, измученный, сидел в кресле и смотрел на них. Ближе к утру пантера встала. Она бесшумно прошла через комнату. Лесничий напрягся, вцепившись в подлокотники кресла. Она остановилась прямо перед ним, опустила массивную голову и мягко ткнулась ею в его колено. Она долго стояла так, тихо урча. Это было неуклюже. Это было инстинктивно. И, несомненно, это было спасибо. Она благодарила человека, который освободил ее от оков. К утру буря утихла. Сквозь деревья пробились лучи солнца, осветив умытый мир. Лесничий позвонил в Центр спасения диких животных, понимая, что не сможет держать у себя дикую семью, когда приедет грузовик с транспортировочной клеткой и командой ветеринаров. Настроение тут же изменилось. Звук тяжелой машины и запах чужаков привели пантеру в панику. Она забилась в угол хижины, закрывая собой детенышей, ощетинилась и зашипела на дверь. Она не знала этих людей. Она им не доверяла. Когда команда вошла с сачками для отлова, она взмахнула лапой, давая понять, что будет сражаться насмерть прямо здесь, в гостиной. Спасатели приготовили дротик с транквилизатором. Они не могли рисковать, но лесничий вмешался и загородил им обзор. «Нет, я сам». Он повернулся спиной к спасателям и направился к углу. Это испуганное живот. У него не было оружия, у него не было шеста. У него просто было доверие, которое они завоевали за последние 12 часов. Он присел на корточки и протянул руку. Все в порядке. Поверь мне еще раз. Пантера посмотрела на дротиковое ружье, затем на рейнджера. Страх в ее глазах был таким, что выворачивало внутренности. Она спрашивала его, не ловушка ли это. Рейнджер медленно кивнул, указывая на открытую транспортную клетку снаружи. Он встал и подошел к двери, придерживая ее открытой. На мгновение мне показалось, что время остановилось. Затем пантера подтолкнула локтем своих детенышей. Она провела их, одного за другим, мимо незнакомцев, держась между ними и мужчинами. Она направилась прямо к рейнджеру, остановилась, проходя мимо него, чтобы потереться боком о его ногу, и вошла в клетку. Она сделала это не ради еды. Она сделала это не потому, что ее заставили. Она сделала это потому, что он попросил ее об этом. Освобождение произошло несколько недель спустя, глубоко в защищенном сердце тропического леса. Шея пантеры зажила, мех снова отрастил шрамы от ее заточения. Детеныши были крепкими и игривыми, они кувыркались друг с другом в траве. Рейнджер стоял у спускового рычага. На сердце у него было тяжело, но он был полон сил. Он потянул за щеку. Дверь распахнулась. В комнату ворвался аромат джунглей, насыщенный запахом влажной земли и свободы. Медвежата бросились бежать первыми и исчезли в высоких зарослях папоротника. Мать выходила медленнее. Она сделала глубокий вдох, пробуя воздух на вкус. Она была дома. Она направилась к линии деревьев. Ее походка была мощной и уверенной. Но перед тем, как скрыться в тени, она остановилась. Она развернулась, не обратила внимания на грузовик, не обратила внимания на других сотрудников. Ее взгляд был прикован к рейнджеру, стоявшему в 20 метрах от нее. Она долго стояла молча, не издавая ни звука. Она не рычала, не издавала ни звука. Она просто смотрела на него, и в ее золотистых глазах отражалась глубина чувств, которыми, как утверждает наука, животные не обладают.
Это был взгляд узнавания, взгляд, в котором читалась память. Она запечатлевала в памяти его лицо. Напишите в комментариях, считаете ли вы, что животные помнят людей, которые их спасли. Затем, взмахнув хвостом на прощание, она развернулась и скрылась в лесу, словно призрак, возвращающийся в тень. Рейнджер еще долго стоял на месте после ее ухода, глядя на то место, где она только что была. Он знал, что больше никогда ее не увидит. Но он также знал, что там, в дикой чаще, семья выжила благодаря тому, что сострадание победило страх. Если эта история тронула ваше сердце, если она заставила вас поверить в то, что у каждого есть второй шанс, нажмите на кнопку «Нравится» и подпишитесь, чтобы не пропустить еще больше невероятных